Процесс промысла хамсы начался в первой декаде декабря и проходит по настоящее время. В сравнении с прошлым годом количество заводов увеличилось. Официально на территории республики действует 10 заводов по приему и переработке рыбы. Однако следует отметить, что реально работают 7 заводов. 3 завода по причине отсутствия рыбы не функционируют. Вылов рыбы во время путины контролируется Государственным комитетом по экологии Абхазии. По словам специалистов, в начале сезона все заводы проверяются на предмет готовности. По каждому факту мы составляем акт проверки. В этом году мы также проводили эту работу, и все заводы в принципе были готовы. По поводу очистных сооружений, воздушных фильтров. Ежегодно проводят анализы сотрудники завода. Если фильтры забиты и требуют замены, они проводят замену. Если фильтры не забиты и их можно использовать на следующий год, они также используют их в дальнейшем. Периодически проводятся контрольно-инспекционные мероприятия как на заводах, так и на море. Экологи совместно с погрануправлением ФСБ России проводят рейдовые мероприятия. В море выходят на российских военных кораблях и на месте промысла выборочно проводят проверку как ловцов, так и транспортных судов. Тимур Дзыба также отметил, что ежедневно идет сбор информации о состоянии промысла, ситуации на море. Мы получаем от представителей, от капитанов судов, где они находятся, в каком районе, всю необходимую информацию, вся она фиксируется в журнале нашими инспекторами. Помимо нас, также контроль осуществляет погрануправление ФСБ Российской Федерации в Абхазии. И я хотел бы заметить, что в случае нарушения, у них есть технические возможности, как на море, так и на берегу, следить за каждым судном, если оно нарушает условия промысла. Они моментально реагируют. Погранслужба Российской Федерации сегодня осуществляет контроль не только там со стороны, допустим, береговой линии, они еще со стороны моря. За ними корабль береговой охраны, как только они идут на промысел, за ними ходит. Каждый метр отслеживается, чтобы это люди понимали. Они говорят, что они с ними все под четким контролем, они все фиксируют, вплоть до градусов, широты, долготы. Это все, когда что нарушается, они сразу нам звонят, что сегодня, допустим, какой-то корабль нарушил, и по какой статье он сегодня нарушил. И они к нему сразу подходят, и вся эта процедура осуществляется на месте. Свыше 20 материалов о нарушениях находятся в разработке. По 14 из них уже вынесены постановления и переданы нарушителям для оплаты штрафа. Помимо штрафов за сам факт нарушения условий промысла, если есть факт вылова в запретном районе, помимо самого факта нарушения, еще и выловлена рыба, мы выносим, согласно таксам, действующим, утвержденным Кавмином, выносим ущерб. Сумма ущерба они большие, и помимо штрафа они еще должны уплатить и сумму ущерба за вылов рыбы в запретном районе. Жесткие меры. Это 500-метровая зона, это устьевая зона, это правила самого рыбной добычи. Это множество всяких правил, которые мы предъявляем им, чтобы они выполняли. И они выполняются. Бесконтрольного промысла не может быть нигде. И утечки какие-то жировых пятен, это происходит. Когда 100 тонн рыбы выгружают из сейнера, там вода стекает в море. Нет таких способов, методов, каким-то образом ее пропустить через фильтры. Мы тоже хотим, чтобы заводы были оснащены. Я в свое время, когда первый завод здесь организовывался, меня отправили в Трабзон посмотреть на этот завод. Совершенно в таком тип стройки этого завода совершенно соответствует, как у нас они строят. Вода также отводится по трубам, техническая, в море. Также идет прием рыбы. Даже там прием рыбы был не совсем на берегу, это намного тяжелее перевести рыбу вместе с водой. Они перевозили на 2 километра
завод. Поэтому там что-то выльется, тут что-то выльется. Когда такая температура, это дает запах. Переработка рыбы не может быть без запаха. Ежегодно в ходе промысла и в конце путины анализируют выявленные нарушения. Предварительно в большинстве своем это нарушение районов промысла. Согласно действующим правилам рыболовства и условиям промысла, сейнерам подходить ближе 500-метровой зоны с целью промысла запрещено. Многие люди звонят нам, местные жители, обеспокоены тем, что иногда бывает с их точки зрения визуального контроля, что корабли подходят буквально на 100 метров. Но я, как говорил ранее, помимо нас за этим процессом следят погрануправление ФСБ России. И у них есть к этому, значит, возможности технические, у них есть там радары на берегу, есть катера, которые находятся в море. Если такие факты есть, они незамедлительно реагируют по каждому факту, по всей акватории республики. Заводы, расположенные в районе маяка, напоминают о себе каждый год во время путины. Рыбный запах окутывает всю прибрежную часть столицы и не дает надышаться свежим весенним воздухом. Пенящий рыбий аромат не удается удерживать в пределах завода. Следует отметить, что эти заводы запущены на базе тех, что работали еще в советские годы. Выход из ситуации экологи видят только в переносе предприятий за городскую черту и отдалении их от населенных пунктов. Переработка рыбы, она, как бы ты ни старался, отсутствие запаха не такого негативного, как люди. Вот, и мы сами подтверждаем, что периодически возникает. Еще раз говорю, по тем возможностям, что имеют представители фирм, они закупают, значит, соответствующие фильтры, они тоже дорогие. В идеале, конечно, чтобы эти заводы по приему и переработке рыбы были, значит, убраны с черты города, за пределы города, а лучше в те районы, где как бы вот эти вот негативные моменты не влияли бы на население. По мнению Тимура Дзыба, вопрос нужно решать не только экологам, но и представителям предприятий по переработке и добыче рыбы. Предприниматели тоже должны быть заинтересованы в экологически чистом производстве. Шазина Ханагуа, Раму Камке, Абхазское телевидение.